Давайте скажем, какие загальні риси психологического портрета человека, яка может впадать в зависимость от религийного культа? Для людей, которые формируют эту группу риска, характерны да, вот такие <laughs>, определенные нарушения способности к саморегуляции. Ну, в частности, да, вот, мы все проходим какой-то, ну, какие-то даже не один этап, а в разные периоды жизни эти этапы бывают, когда мы переосмысливаем свои цели, когда мы находим для себя новые смыслы жизни, да, там, допустим, или скажем, в юности человек решает, кем он должен работать, где он должен учиться. То есть какая-то вот такая смыслообразующая работа все равно же осуществляется, да, там стоит разводиться или или стоит жениться или на каких-то этапах как-то пересматриваем, ради чего мы живем. Наступает там 40-50 лет, да, и как-то снижается уровень гормонов половых, да, и оказывается, что в жизни еще есть очень много интересного, да, и тоже какие-то новые смыслы для себя находят. Это не всегда происходит просто. Вот действительно, есть люди с определенными эмоциональными особенностями, да, вот, с трудностями поддержания стабильной положительной самооценки, да, с какими-то вот такими трудностями контроля собственных эмоциональных состояний. И если есть трудности саморегуляции, самооценки, эмоционального статуса, эмоций в отношениях с другими людьми, вот, отсутствие каких-то вот таких устойчивых, хороших привязанностей, безусловно, это все выступает, ну, скажем, условиями, такими предпосылками, которые предрасполагают к эмоциональной зависимости от другого человека, который будет говорить: вот приди ко мне, и я тебе, ты будешь, так сказать, велик, я за тебя тебе обещаю вот такую, так сказать, высокую самооценку, ты будешь спокоен, могуч, мудр и так далее, и тому подобное. То есть обещается что-то, что... -то, что Нас наділі не може бути забезпечено. Но чоловік чувствує дефіцит собственных можливостей в этом смысле, готовий повірити і довіритися кому-то, хто йому -то дає Тобто, давайте скажемо, що у випадку Світлани це а з яке несе якийсь терапевтичний ефект для неї. Є групою для її спілкування, для її підтримки, і в її випадку ніякої загрози ми не бачимо, так? Действительно, ну как-то вот так вот огульно как-то говорить о всех этих сообществах нельзя. Это такая форма общественной регуляции индивидуальных эмоций, да, вот чувств человека, да, вот личных каких-то мыслей, личных представлений. Это такая форма регуляции, которая в рамках социума реализуется как бы всегда, всегда теми или иными какими-то организациями или институтами социума, да, когда задается определенная идеология, задаются определенные образцы, определенные представления о том, что хорошо, что плохо, теми организациями, которые как бы задают нормы морали. Это те предписания, за которыми стоят ценности для людей, которые ищут эмоциональной поддержки, которые действительно ищут каких-то вот таких неформальных и искренних отношений. Какие-то из сообществ, о которых мы сейчас, сейчас говорим, действительно будут чем-то необходимым, нужным, действительно важным для того, чтобы развиваться дальше. Историю, которую да, мы рассматриваем, она находит для себя возможность развиваться в рамках... У тих разних сообществ вибираєш то що дійсно сейчас нужно. Мій чоловік вліз в якусь секту. Його лідер вимушує віддавати туди гроші. Він перестав пити та палити, але перетворився на зомбі. Ні мені, ні дітям не приділяє уваги. Розмовляє тільки про Бога. Гроші з дому всі йдуть на його церкву. Валентина 46 років золочів. Я... Понимаю, что для семьи, для семьи, для детей вот такая ситуация, когда один из членов семьи, вот родитель, да, отец, полностью выпадает из семейных отношений, это, безусловно, трагедия, и семья лишается всякой его поддержки, моральной, материальной, и, конечно, вызывает вопросы действительно, что будет дальше, насколько сохранится семья или нет. И с другой стороны, вот, я обратила внимание, женщина говорит, мой муж влез в какую-то секту. И, и как-то такого какого-то позитивного представления у мужа, вот, о котором она говорит, как-то вот в этом сообщении не чувствуется. Если человек попадает в какую-то такую секту, это значит, что он там удовлетворяет потребности, которые... В своем окружении, в своей жизни, он не смог удовлетворить, он не смог найти какого-то понимания, он не смог найти какой-то поддержки, он не смог найти какой-то теплоты и внимания, которое, может быть, он сейчас пытается получить в этой секте. И я думаю, что в первую очередь надо подумать о том, что нужно мужу, если эта женщина хочет вернуть его, что ему нужно на самом деле, что он не получал в семейной жизни, и как действительно восстановить отношения так, чтобы в близких отношениях человек видел и поддержку какую-то. Мій близький знайомий поїхав до Алтаю, вступив до секти, спочатку писав листи, а потім взагалі пропав безвісти. Я знаю назву секти, але в останньому листі він прохав його не шукати. І що тепер робити, Вікторія Харків полізна пам'ятати, що сам чоловік відповідає за свою життя. І якщо це ваш Вікторія. близкий, знакомый, которого вы хорошо знали, и по отношению к которому вы можете понять, почему человек попал в такую ситуацию, что он там искал, и насколько он действительно готов жить самостоятельной жизнью. Если вы понимаете, что человек готов жить самостоятельной жизнью, и что это можно исправить, то если близкие знакомые друзья хотят они могут попытаться безусловно это сделать но я хочу сказать что это зависит все-таки в первую очередь не от усилий друзей это в первую очередь зависит от личностных качеств человека попавшего в секту попавшего в эту ситуацию и здесь надо как-то вот это тщательно проанализировать, как-то вот тщательно оценить. Знаете, почему-то человек как бы вот сложности реальной жизни, вот этой неопределенности, которая в ней есть, нестабильности, да, вот противоречия, отсутствие, может быть, каких-то конкретных перспектив, в которых живем мы все. Мы пытаемся решать эти задачи, по отношению к которым нам никто не гарантирует, что они будут решены. И это требует ну, как бы определенных каких-то качеств, определенных возможностей, определенного уровня развития действительно вот саморегуляции. И уровень развития саморегуляции, он зависит, видите, не только от воспитания человека, он зависит от каких-то его, в том числе и ну, скажем, строение центральной нервной системы, стараясь все-таки объективно оценить возможности человека, действительно, может быть, тогда Виктория может принять решение, стоит вмешиваться в эту ситуацию, стоит искать, или ее возможности здесь не настолько как бы, достаточно для того, чтобы помочь человеку ну, выйти из опековальной зависимости. Моя подруга місяць тому пішла до якоїсь напівлегальної церкви і вже каже, що хоче віддати Богу всі заощадження, що сім'я збирала на квартиру. Каже, що як віддам гроші, Бог мені допоможе. Мої аргументи не допомагають, що робити. Таня Харків. Я розумію стан людей і би, їх у такі учення. Дуже... какие-то такие тяжелые впечатления, когда они видят, как кто-то попадает в зависимость какую-то, где людей материально, так сказать, набирают, ну, да, забирают у них последний. То есть вроде бы вот она, это ее подруга, да, они дружили, они знали друг друга, и автор этого письма, да, она, вот, судя по тону изложения, она не предполагала, что своей подругой может что-то такое случиться. То есть внешний человек ведет себя как бы как все нормально, как бы ну, как-то Обычным образом реагирует на какие-то вещи, да, а потом что-то такое происходит, человек выпадает в какую-то такую зависимость, где материально, так сказать, он может действительно лишиться всего. Уходы в секту никогда не бывают случайными. Это всегда закономерный процесс, который всегда обусловлен личностными особенностями того, кто вовлекается да, вот в такого рода сообщество. И если, допустим, чисто внешне по человеку что-то трудно сказать, то все-таки в разговоре со специалистом, скажем, анализируя личностные особенности подруги автора этого письма, она могла бы, может быть, для себя лучше понять какие-то характеристики, какие-то особенности своей подруги. И это может быть, дало бы возможность представить себе, как можно помочь человеку выйти из этой вот ситуации деградации. Но что-то послужило для этого толчком. это же не было случайно. Знаете, действительно, если ближайшее окружение хочет помочь, скажем, вот, Подруга, яка написала письмо, може бути, я не можу да здійсни. Може бути, не можу та Бог це той, хто живе в нашому серці, а не той, хто через якусь іншу людину контролює наше життя та наші думки. Тож не будемо створювати собі кумирів. А відмова від релігійного культу це не відмова від віри, а лише унікальний шлях нашого власного життя. Шлях з надією, вірою та любов'ю. А мы ждем на ваши истории и вопросы за мейлом, что вы видите сейчас на экране. життя еще проще. Не прощаемся.